Уважаемые коллеги, здравствуйте. Добро пожаловать к нам на платформу. Спасибо, что нашли время, подключились сегодня и всегда стараетесь узнать что-то новое. В эфире продолжение научно-практических школ, педиатрии, вопросы смежных дисциплин. И сегодня мы будем обсуждать с вами актуальную тему лета. Готовы ли мы к кашлю? Что надо знать о кашле? Также разрешите представить нашего спикера Продеуса Андрея Петровича, профессора, доктора медицинских наук, главного детского аллерголога-иммунолога Министерства здравоохранения Московской области, научного руководителя областного центра детской аллергологии и иммунологии. Коллеги, напоминаю, что в рамках наших школ предусмотрены сессии вопросов и ответов, поэтому, пожалуйста, пишите вопросы в чате, обязательно в конце мы уделим им внимание. Также напоминаю, что все наши мероприятия записываются, записи предыдущих школ уже опубликованы у нас на платформе. Запись данной школы будет размещена сразу после ее завершения. Коллеги, всем прекрасного обучения, прекрасной лекции. Будьте активными, активно здоровайтесь, благодарите спикера, благодарите друг друга, что сегодня нашли время для того, чтобы обучиться, от того, чтобы узнать что-то новое. И правда, не упустите такую возможность задать вопрос напрямую Андрею Петровичу. Коллеги, всем отличной лекции мы можем начинать. Андрей Петрович, вам слово. Добрый день, Александра, добрый день, друзья. Спасибо за то, что вы присоединились. Я вроде как бы и не в сезон хочу говорить, но я говорю хочу о симптоме, который нас сопровождает в течение круглого года, и мы должны быть к нему готовы. Вот я давно не рассказывал про это и потратил сколько-то времени для того, чтобы посмотреть некоторые относительно новые данные, систематизировать старые. И я надеюсь, что та систематизация, которую я для себя сделал и которой хочу с вами поделиться, ну, будет вам полезна, потому что многие вещи, я уверен, вы знаете, но, может быть, вот в таком системном виде пока с этим вы не встречались. Я надеюсь, что часть этой информации, которую мы сегодня будем обсуждать, будет действительно вам очень полезно, прямо, в общем-то, практически сегодня, завтра, послезавтра, в любое время, когда вы встречаетесь с пациентом. Да почему? Да потому что кашель. Кашель – это тот симптомчик, который есть и регулярно у пациентов, который приводит пациентов иногда в лечебное учреждение. Не сразу, не быстро, это не боль, это не кровотечение, это не гной, но как бы это симптом, который, в общем-то, в течение все равно какого-то времени приводит человека к врачу. По сути, надо понимать, что кашель – это защитный рефлекс, направленный на восстановление проходимости трахеобронхиальной системы путем удаления избытка бронхиального секрета и мокроты. Соответственно, мы должны с вами понимать о том, что это защитный рефлекс в первую очередь. И исходя из этого, должны понимать, откуда этот защитный рефлекс и как он берется. Во время кашля происходит увеличение скорости движения слизи от 4 до 4-10 мм в минуту, и сокращается время контакта микроба с эпителиальной поверхностью, если что-то садится на нашу слизистую. И если этот контакт вообще такой, который занимает всего лишь 1/10 долю секунды, то, соответственно, микроб перестает быть опасным для слизистой, и он просто, что называется, вылетит оттуда напрямую. То есть, по сути, мы имеем поток воздуха и поток слизи, который двигается в общем-то, в сторону выхода из организма. И кашель – это защитный рефлекс, который нам очень-очень необходим. Более того, давайте еще одну вещь обсудим. Когда он имеет место? Это жалобы при обращении к врачу, в принципе, в обычность, чаще всего терапевту, и имеет он многие причины, включая как тяжелые, так и не тяжелые заболевания. И на самом деле к тяжелым заболеваниям я, например, отношу рак особенно легких, рак внутригрудных лимфатических узлов, если это метастазы или гематогенная какая-то опухоль, то в этом случае мы все равно будем иметь этот симптом. Более того, при раках слизистой верхних и нижних дыхательных путей кашель
тоже является абсолютно регулярным событием, и без него не проходит ни одной из этих болезней. Кашель делится на продуктивный и сухой, и непродуктивный. То есть, грубо говоря, есть влажный и сухой кашель. К сухому кашлю могут приводить инфекции верхних дыхательных путей в виде вирусных. Когда мы вдыхаем раздражающие вещества в виде дыма, пыли, если вдруг инородное тело попадает, при раках тоже бывает сухой кашель, и при плеврите. Интерстициальные заболевания легких, они тоже достаточно часто характеризуются сухим кашлем. При туберкулезе легких, это вообще классический вариант, всегда называли таких пациентов чехоточными, они кашляли. Вот такой сухой непродуктивный кашель часто бывал как бы началом этого протуберкулезного процесса. Мы сейчас разбираем, так сказать, разные виды кашля, когда они бывают. Более того, понятное дело, вы мне можете сказать, что инфекция может быть как с влажным, так и сухим кашлем. Просто не надо обязательно совокуплять одно или другое. Просто при сухом кашле варианты, которые я перечисляю, важны и нужно их рассматривать, ровно так же, как мы через буквально минутку будем разбирать варианты продуктивного кашля. Еще заболевания, которые характеризоваться могут сухим кашлем, это коклюш и паракоклюш, и левожелудочковая недостаточность, это так называемый сердечный кашель, тоже будет характеризоваться в общем-то, сухим кашлем. О коклюше хочу сказать отдельно. Один из руководителей иммунологической службы Астраханской области делает уже много лет работу, наблюдение за синдромом кашля и кашель неясного генеза, так называемый, и выяснилось, что, оказывается, около 25% такого кашля, когда неизвестна причина или не могут найти причину, при ближайшем рассмотрении оказывается инфекция в виде коклюша. И это, в общем-то, действительно значимый процесс, который нужно понимать, что особенно люди взрослые, у них иммунитет теряется, и вероятность вот такого, скажем так, не тяжелого проявления, но очень неприятного, очень с длительным синдромом вот такого недиагностируемого, вернее, скажем, неопределенно причинно кашля будет у этих пациентов на регулярной основе. Продуктивный кашель, конечно же, это бронхоэктазы, пневмония, хронический бронхит, бронхиальная астма, инородное тело, когда возникает уже воспаление эксудат, раки легкого, абсцессы, туберкулезы уже, когда существует серьезное воспаление или деструкция. И вот во всех этих случаях организм будет пытаться высвободиться от того, что находится в нижних дыхательных путях. И это действительно причина, по которой он начинается и является самым частым симптомом заболеваний нижних дыхательных путей. И на самом деле такие диагнозы, как хронический бронхит, можно ставить только при наличии кашля, потому что, в общем-то, если нету этого симптома, то, может, и бронхита нету самого по себе. А, в общем, ночной кашель, приступообразный кашель, и в ночное время или при том, что пациент ложится, то тут надо дифференцировать. Это может быть как признаком и бронхиальной астмы, так и гастроэзофагального рефлюкса, о чем мы тоже поговорим чуть позже. Понятное дело, что есть еще целая группа заболеваний, которые характеризуются состоянием, которое называется постназальный затек, то есть это воспалительные процессы, когда существуют синуситы, насморки и заболевания верхних дыхательных путей, происходит стекание слизи по задней стенке глотки, и в этом случае возникает раздражение кашлевых рецепторов, которые находятся в верхней части дыхательных путей, и кашель может быть тоже. Это особенно важно, когда у нас существует еще и раздраженная слизистая. При любом воспалении, при любой респираторной инфекции, при любом
полинозе у нас есть воспаленная слизистая. А в этом случае любое воспаление, если на него накладывается раздражение этой слизистой, то гиперреактивность слизистой будет приводить к кашлю и раздражению кашлевых рецепторов. Ну, в общем-то, я думаю, это понятно. Наиболее неприятным или одним из наиболее неприятных симптомов, которые сопровождают кашель, это кровохарканье. Конечно же, в некоторых случаях это бывает респираторные инфекции. Почему? Да потому что сосудики лопаются, кровь может подтекать, небольшие сосуды с небольшими кровотечениями могут быть причиной наличия в мокроте, которую человек отхаркивает прожилок с кровью. Конечно же, бывает и туберкулез, и раки легких, и бронхоэктазы. Ну, в общем, посмотрите, фактически четверть – это респираторные инфекции, а в 20% случаев мы реальную причину найти не можем. Но так или иначе, острые хронические бронхиты, бронхоэктазы, туберкулез и рак – это тоже варианты выборов, которые существуют при наличии кровохарканья. Ну, самые вероятные причины, я уже говорил, это респираторные инфекции, ринит, бронхиты и хронические острые. Это тогда, когда есть воспалительная реакция на слизистых и есть гиперсекреция мокроты на слизистых, которую нужно удалить, и воспаление, которое есть на слизистых, приводит к раздражению кашлевых рецепторов. А вот с точки зрения опасности все-таки сердечно-сосудистые заболевания, левожелудочковая недостаточность, злокачественное образование, муковисцидоз, инородные тела, ну и бронхиальная астма. Опять же, эти заболевания, которые сопровождаются кашлем, они действительно опасны, и нужно, в общем-то, никогда их не исключать. Я вообще сторонник принципа, что да, мы ищем наиболее частое, но до тех пор, пока мы не доказали обратное, что вот этих состояний у пациента нет, или, по крайней мере, не обратили на это внимание, мы все равно считаем, что они могут быть и вызывать быть причиной кашля. Из заболеваний инфекционного характера это абсцессы, ВИЧ-инфекция, туберкулез, пневмония, конечно же, и гриппозная инфекция. А вот источниками неправильной постановки диагноза кашля, или, по крайней мере, когда кашель может нас вести по не тому пути, это курение, бронхоэктазы, коклюш. Я уже говорил, что более 20% синдрома хронического кашля – это недиагностированный коклюш. Другая еще четверть – это желудочно-пищеводный рефлюкс, это фактически гастроэзофагальный рефлюкс и гастроэзофагальная болезнь. Конечно же, нельзя не забывать об интерстициальных заболеваниях легких, и у пациентов часто более старшего просто возраста, которые получают некоторые препараты, о них я скажу буквально чуть позже, есть побочные действия лекарственных препаратов, которые могут вызывать кашель. Ну, смотрите, есть состояния психогенного характера, которые могут вести к ошибке, или, по крайней мере, кашель может быть симптомом такой, психологической напряженности. И на самом деле иногда у детей, а у взрослых-то и подавно, надо иногда консультировать этих пациентов с неврологом, потому что это могут быть и вокальные тики, и действительно реальный кашель. То есть мы должны понимать, что если мы вдруг маскируем кашель под какую-то неврологическую, психологическую или простудную симптоматику, мы можем, к сожалению, опоздать с диагнозом рака или диагнозом туберкулеза или диагнозом инородного тела. Поэтому вот тут вот надо понимать несколько вещей. Я могу сказать на собственном примере. Вот как бы будучи астматиком, думая, что у меня кашель, в общем, был из-за обострения бронхиальной астмы уже, там это было более 15 лет назад, но по факту это оказалось тело, и
Это выяснилось после того, как я действительно достаточно интенсивно начал лечить астму, а, как бы сказать, кашель не проходил, потому что, слава богу, что это была такая небольшая, маленькая история, которая, в общем-то, вылилась только для меня в неприятный длительный кашель. Но, по крайней мере, симптомчик такой был, и после этого действительно я слежу за этим с удвоенной или даже утроенной энергией. Что мы должны сделать, если у нас есть пациент с кашлем? Этот симптом я бы выносил на один из лидирующих, и тот симптом, который действительно поможет разобраться в генезе заболевания и ответить на вопрос, не чем болеет пациент, а скорее ответить на вопрос, почему болеет пациент, потому что ну вот просто сказать, что у него бронхит или воспаление слизистой дыхательных путей, по какой-то причине, ну, по сути, бронхит – это и есть ит, воспаление бронхов, но надо объяснить причину, и мы должны понимать, что, конечно же, надо выяснить характер особенностей кашля, надо понимать, какая мокрота, ее цвет, ее характер, существует ли лихорадка, существует ли одышка, курильщик ли пациент, какой у него род занятий, есть ли у него какие-то, ну, не знаю, нет ли ремонта или стройки где-то у него в доме. И понятно, что есть профессиональные вредности, такие как асбестозы, например, или заболевания у сельскохозяйственных рабочих с высокой вероятностью аллергического альвеолита. Это понятно. Но вот зная некоторые особенности, например, о том, что утренний кашель характерен с небольшим характером мокроты, такой даже больше сухой, характерен для курильщиков. И, допустим, некоторые мои друзья, знакомые, которые являются длительными, много лет курильщиками, до тех пор, пока не выкурят первую сигарету, фактически у них вот этот вот кашель происходит и является, ну, характерной чертой хронической обструктивной болезнью легких. Если же мы имеем пациента с атопией, с нейродермитом, с аллергическим конъюнктивитом, то любого характера кашель должен вести нас к исключению или, наоборот, подтверждению диагноза бронхиальной астмы. А если есть кто-то в окружении, который получал лечение или лечится, или диагностирован с туберкулезом, если у нас есть кто-либо в семье, кто имеет выраженный кашель, то, конечно же, первая вещь, которую мы проверяем, это наличие туберкулезной инфекции у этого пациента. И основные вопросы, которые я для себя выписал, это как давно он появился, отходит ли мокрота, какое количество мокроты, если она есть, какого она цвета, бывает ли в ней кровь, сопровождается ли кашель першением в горле, чем еще сопровождается кашель, не было ли боли в грудной клетке, или при дыхании, или при кашлевых толчках, и не было ли лихорадки или ознобов, то есть не сопровождался ли кашель повышения температуры. Конечно же, следующая группа вопросов, они более уже верифицируют подход к диагнозу. Бывают ли приступы удушье-свистящего дыхания? Понятно, здесь мы говорим про бронхообструкции. Бывает ли потливость? Есть ли у кого-то из родственников бронхиальная астма или туберкулез? Были ли у кого-то родственников длительные кашли? Нет ли ситуации с потерей веса? Не приходилось ли вам иметь дело с дымом или резкими запахами? Есть ли у вас в доме птицы? Это тоже очень важный вопрос, потому что есть несколько заболеваний, которые переносятся птицами и в то же время являются орнитозами и выражаются именно проблемами с кашлем. Но и в то же время еда для птиц тоже является прекрасным аллергеном. Мы это часто видим, особенно когда мы говорим о канарейках, там, волнистых попугайчиках и так далее. Ну, есть профессиональные вещи, как там асбеста э, э, или вещи, которые мы действительно должны, ну, оценить как профессиональные вредности. И вопросы, которые связаны с процессом, это не приходилось ли вам долго болеть,
То есть, что выясняется, есть ли какие-то нарушения, например, иммунитета или какие-то хронические сопутствующие заболевания, которые связаны с гиперактивностью бронхов, дыхательных путей или наличием слизи, и не отекают ли ноги. Это вопрос, опять же, большей степени про деятельность почек, сердечно-сосудистой системы, потому что, в общем-то, наличие жидкости в легких тоже будет приводить к кашлю. Ну и мы должны заняться физикальным обследованием, увеличение шейных подмышечных лимфоузлом. Если вы слышали о таком синдроме, это синдром Горнера, птоз, миоз и экзофтальм. Это, к сожалению, очень нехороший симптомчик, который говорит о том, что, скорее всего, существует рак легкого. И обязательно исследуют мокроту, собранную за сутки, обращая внимание на цвет и на консистенцию. Опять же, в общее исследование я бы сказал так, для меня, опять же, это важно. Кашель не просто идет параллельным симптомом, а чуть ли не основным, который помогает верификации диагноза состоянию пациента. И общий анализ крови, и микроскопия, посев мокроты, исследования сои, потому что это говорит хотя бы очень быстро о воспалении. Понятное дело, было бы здорово сделать функцию внешнего дыхания, другое дело детям младшего возраста, людям с продуктивным кашлем, выраженным дыхательной недостаточностью и пожилым, которые не могут сделать функционально вдох, сделать функцию внешнего дыхания адекватно не представляется возможным, поэтому рентгенография и томография грудной клетки и, конечно же, аускультация – это все то, что вам может помочь. И понятное дело, что для диагностики ТЭЛа нужно делать перфузионную сцинтиграфию легких при подозрении на ТЭЛа. Вот мне ее и делали. Кожные аллергические пробы, наверное, да, но, в общем, кожные пробы мы ставим в основном при стойкой ремиссии, при наличии клинических проявлений, будь то бронхиальная астма или полиноза. Кожные пробы не делаются, делаются пробы по крови. Ну, а биопсия легкая и бронхоскопия – это уже такие оперативные процедуры, когда уже действительно мы понимаем, что есть одна из проблем. По интенсивности кашля, по его звучности, по его звуку иногда мы можем действительно определять, что это. Например, когда мы говорим о синдроме Крупа или о коклюше, он действительно очень характерный. При бронхиальной астме достаточно характерный тоже звук этого кашля. И надо сказать, что записать кашель. Если есть у вас пациенты, иногда просто попросите их, когда они жалуются на кашель, записать, как он выглядит, вот эти приступы кашля или вот этот одиночный кашель, чтобы уже родственники пациента сделали запись. И даже иногда может быть видео, то, как кашляет пациент, это очень сильно поможет вам для того, чтобы вы могли разобраться действительно с генезом этого кашля. А если, например, вы можете еще дифференцировать, что есть ночной кашель, опять же, бронхиальная астма, желудочковая недостаточность, ринит, синуситы, коклюши, хронический бронхит – это ваш первый выбор. Опять же, почему? Потому что мокрота там скапливается, ринит, синусит, постназальный затек, опять же, пациент лежит горизонтально, да, то есть как бы у него получается, что слизь и мокрота раздражают дыхательные пути, либо желудочковая недостаточность тоже сложнее, в общем, человеку дышать. Ну, коклюш, так сказать, в любое время суток, а вечером и ночью особенно. Утром бронхоэктазы, хронический бронхит, гастроэзофагальный рефлюкс. Ровно так же, как если после обильного ужина, если вы пойдете ложиться спать, и вдруг начинается кашель. При изменении положения тела, бронхоэктазы, абсцессы легкого, после приема пищи, это грыжа пищеводного отверстия, дивертикулез пищевода, ну и пищеводно-трахеальный свич. То есть, в общем, это тоже нужно понимать, это не частые ситуации, но достаточно, я бы сказал, конкретные, когда кашель указывает на заболевание желудочно-кишечного тракта. Свистящее дыхание, сопровождающая кашель, бронхиальная астма. При наличии одышки бронхиальная астма, да, либо желудочковая недостаточность, да, хроническая
обструктивное заболевание легких, да. Мокрота сама по себе, она норма. Норма у нас есть. И в этом отношении у человека здорового где-то от 100 до 150 миллилитров слизи должно быть, потому что эта слизь помогает нам удалять все ненужное из наших дыхательных путей. И мокротой сам по себе называют избыток слизи, которая образуется в бронхах и выделяется при кашле. И если брать вообще все причины, то, наверное, больше всего мокроты действительно выделяется из-за курения, потому что курит огромное количество людей. Мокрота делится на слизистую, прозрачную, чаще всего это при вирусной инфекции, при полинозах. Гнойно-зелено-желтая содержит много лимфоцитов, это чаще всего инфекционные процессы бактериального характера, бронхоэктазы. Ржавая мокрота или желудочковая недостаточность, прожилками крови, пневмонии, бывает тягучая стекловидная, это выраженная бронхиальная астма, обильная водянистая, это раки легкого. Ну, по тому, каким образом еще бывает и в виде слепков бронхов, аскепергиллезы, раки, розовая пенистая при отеках легких. То есть это уже более редкие ситуации, которые, скорее всего, еще раньше должны были направить пациента к врачу и специалисту. При хроническом бронхите увеличивается почти в 2 раза количество выделяемой мокроты за сутки. При бронхоэктазах аж целых в 4-5 раз. При абсцессе легких она приобретает такой гнойный зловонный характер, и при инородных телах тоже, и может появляться действительно не сразу, потому что при инородном теле сначала появляется сухой кашель, потому что раздражается слизистая, а только потом присоединяется мокрота из-за уже воспаления. Какие другие причины кашля? Кашля, ведь я же уже много раз повторял, что мы должны понимать, что должно быть раздражение кашлевых рецепторов, дающих нам реакцию такого рода. Часть из них существует в носовой полости, в преддачных пазухах, в глотке, гортани, в голосовых связках, в наружном даже слуховом проходе, в бронхах, в местах их деления, очень обильное количество вот этих рецепторов, в перикардии, в диафрагме и нижней трети пищевода, и даже считается, что они есть желудки. Воздействие на любую из этих зон раздражителями может приводить к возникновению кашля. И гастроэзофагальный рефлюкс занимает добрую четверть всех кашлей, которые существуют у пациентов особенно взрослых. Ну и сочетание симптоматикой в виде изжоги, отрыжки, боли за грудиной, регургитации, вот это все указывает, что кашель, скорее всего, ассоциирован с гастроэзофагальным рефлюксом. Ну и понятное дело, что при ассоциации с перееданием или еда в вечернее время, и потом вы отходите ко сну и начинаете кашлять, вот это тоже признак гастроэзофагального рефлюкса. Ну, надо смотреть частоту и продолжительность рефлюкса, сопоставление времени эпизодов рефлюкса и кашля. Все это понятно, но как бы лечится это, как лечится гастроэзофагальный рефлюкс и заболевания желудочно-кишечного тракта, наиболее оптимально все-таки отправить этого пациента к хорошему гастроэнтерологу и сделать обязательно ФГДС, потому что вы просто так все детали, все нюансы этого процесса не увидите, и насколько поражена слизистая, вы тоже не увидите. И заодно еще исключите всякие дивертикулы и так далее, и так далее. Так, при воспалительных заболеваниях наружного слухового прохода среднего уха, наличие ушной пробки, сухой рефлекторный, ушной кашель в сочетании с лор-симптоматикой. Бывает. Ну, здесь на фотографии вы видите, что здесь аж такая, что называется, ушная сера, и гной идет из уха. И если это сочетается с кашлем, понятно, надо иметь дело с заболеваниями лор-органов, которые сочетанно приводят к кашлю как к симптому.
Есть заболевания эндокринной системы, которые характеризуются кашлем. Это при гипотиреозе, дефицит гормонов щитовидной железы, возникает нарушение водно-электролитного обмена, пастозность слизистой оболочки голосовых складок гортани. В этом случае возникает охриплость голоса и слухой кашель. То есть это не первичная история, но, по крайней мере, она может быть сочетаться, если у вас есть пациенты с гипотиреозом, то кашель, который существует у них, может быть гипотиреоз может быть одной из причин. Ровно так же, как при сахарном диабете, потому что возникает атрофия и сухость слизистых. При сухих слизистых они раздражаются значительно быстрее, и кашель может сопровождать пациентов в сахарном диабете. Неврологические заболевания. Да, они существуют, болезни двигательного нейрона, болезнь Паркинсона, синдром Гийома-Барре, инсульт. Они могут приводить к раздражению рецепторов и раздражению проводящих путей, и кашель может сопровождать эти заболевания. Ну, я думаю, что будет масса других признаков, которые помогут вам это дело выяснить. Другое дело, почему важно обратить внимание на кашель у этих пациентов, потому что понять надо, является ли это частью симптомокомплексом неврологических заболеваний, либо у этого пациента есть еще что-то, что тоже требует серьезного лечения, и кашель является признаком тех заболеваний, коих мы упоминали многократно. И, конечно же, пациенту с неврологией иметь их не очень здорово. Соответственно, дальше. Психогенный кашель у взрослых встречается редко, но я в сфере своей деятельности нередко его встречаю, особенно у пациентов, у которых есть тенденции к бронхиальной астме и тревожности. Вот у них такие кашлевые толчки и кашель существуют, и особенно они утяжеляются, когда человек начинает нервничать или рассказывать о своем состоянии заболевания, они начинают тут же подкашливать. То есть обратите на это, пожалуйста, внимание. Я уже говорил, что некоторые лекарственные препараты, а именно бета-адреноблокаторы, могут спровоцировать и бронхоспазм, и кашель, и при применении селективных бета-блокаторов снижает риск развития кашля. А вот дальше механизм кашля, когда мы говорим о приеме ингибиторов АПФ, может случаться. Механизм кашля связан с накоплением брадикинина субстанции П, и вот тут вот дозонезависимый эффект существует при отмене ингибиторов АПФ. У пациентов происходит практически излечение от этого процесса, но не сразу, а через 7-14 дней. Вот теперь возникает вопрос, когда мы говорим о кашле. Давайте проговорим о рациональном использовании противокашлевых и отхаркивающих препаратов. Ведь в простонародье все это называется лекарство от кашля. А вот теперь разберемся, действительно ли эти лекарства от кашля, коим приписывают такое действие, потому что многие из них наоборот, они как раз провоцируют выделение большего количества мокроты и имеют некоторый другой процесс. Вот посмотрите, если говорить из структуры мокроты, существуют там белки, муцины и трансудат. Бывает бронхиальный, бывает сывороточный, муцины кислые, нейтральные. Так или иначе, там есть фосфолипиды, сурфактанты и мокрота. Это вот тот бронхиальный секрет плюс слюна. И мы хотим, с одной стороны, иметь отхождение этой жидкости. Существуют противокашлевые средства, которые, давайте начнем действительно с сухого кашля, которые могут подавлять раздражение рецепторов кашлевого нерва. Они делятся на наркотические и ненаркотические. Это кадеин, например. И сейчас препараты, содержащие кадеин, они продаются только по специальным рецептам, по специальным рецептам. И когда-то раньше мы их покупали, и были такие препараты, как синекот, например, содержащий кадеин, и прекрасно себя чувствовал. Вот. А есть ненаркотические
но их действие действительно не такое хорошее, как которое мы бы хотели, потому что современный синекот, он не содержит кадеин, он содержит бутумират ацетрат. И в этом отношении пациенты жалуются, как же, вот раньше вот он подавлял кашель, а сейчас нет. Ну, эффективность действительно наркотических с точки зрения подавления кашля очень-очень разная. И если есть навязчивый длительный сухой кашель, то, наверное, если брать из тех препаратов, которые не имеют строгой рецептурной вот такой политики, то есть не наркотических препаратов, то, наверное, препараты по типу либексина, они наиболее оптимальны и могут иметь смысл для того, чтобы сухой кашель подавить. Но еще раз, разберитесь сначала генезом, а потом пытайтесь подавлять. Понятное дело, что при навязчивом сухом кашле, который изнуряет пациента, лучше всего его, конечно, убрать. Но для того, чтобы его убрать, надо, скорее всего, вылечить его причину заболевания, которая ведет к такому кашлю. И надо сказать, что применяются противокашлевые препараты, не назначаются при повышенной секреции и обильном отделении мокроты. Вот тут вот надо очень хорошо понять, что подавлять кашель при условии того, что есть мокрота и она отходит, это вредно, потому что эта мокрота должна отходить, это защитный механизм. Препараты, которые содержат кадеин или подавляющие такие субстраты, не рекомендуются маленьким детям в период беременности и лактации. Ну, тут вообще все понятно. Препараты, содержащие, опять же, наркотические или психотропные препараты, они могут вызывать вялость, сонливость, головокружение, и, соответственно, их не стоит применять водителям или лицам профессий, требующих повышенного внимания. Более того, людям, например, которые водители, особенно водители длительные за рулем, им приступы кашля – это смертельно опасно, потому что можно закашляться в дороге и действительно не удержать руль. Это очень-очень опасные вещи. А вот дальше, посмотрите, препараты, которые как бы позиционируются и многими пациентами называются лекарствами от кашля, по сути, это либо отхаркивающие средства, либо муколитические средства. Их вводят и ингаляционно, и внутритрахеально, и перорально, и внутримышечно, и внутривенно по-разному. И вот тут вот возникает такой вопрос, что вот их показания к применению – это, ну, профилактика острых хронических заболеваний верхних и нижних дыхательных путей. Это тоже, в общем-то, понятно. И смотрите, отхаркивающие, то есть те, которые помогают откашливаться. И как раз они стимулируют рецепторы и в этом отношении дают возможность откашливаться эффективно. То есть сам по себе процесс, подумайте, да, то есть это вообще не лекарство от кашля, а наоборот лекарство для кашля. И часть из этих препаратов, они могут, да, содержать еще в своем составе вещества, которые обволакивающего действия имеют, либо противовоспалительные. И тут вот у меня в таблице целая группа этих препаратов, которые включаются препараты и растительного происхождения, потому что это то, что, в общем-то, исторически человечество находило массу веществ, массу трав и растений, которые могли провоцировать кашель или иметь, вот последствия покажу, муколитическое действие. То есть, с одной стороны, для того, чтобы полечить кашель, мы должны его усилить и улучшить мукоциллярный транспорт. В этом случае мы быстрее освободим дыхательные пути от всего ненужного, и кашель тогда пройдет. Но этот процесс пройдет через стадию усиления. Если мы такого рода препараты назначаем, надо пациентов предупредить, что, в общем, при начале приема препарата кашель как раз может усиливаться. И, соответственно, еще часть и фитопрепаратов, препараты, огромное их количество, тот же бронхиум,
пертусин, допустим, гделикс, проспан, бронхипред. Это препараты, которые обожают наши с вами пациенты. Более того, это препараты безрецептурные. Да? Их задача, в общем, наоборот, улучшить отхаркивание. Они часто имеют такое слабое антисептическое действие и уменьшают вязкость мокроты и способствуют ее отхождению, то есть делают кашель более продуктивный. Есть резорбтивного действия, мы их практически не используем, но при использовании вот этих отхаркивающих средств, по сути дела, средств для усиления кашля, мы должны еще рекомендовать две принципиальные вещи – ограничить прием или отменить препараты, которые обезвоживают организм. Больной должен выпивать процентов на 20 больше жидкости, потому что мы, наоборот, хотим увеличить количество мокроты, чтобы она лучше отходила. И не назначать совместно с отхаркивающими средствами препаратом, тормозящий кашлевой рефлюкс. Вот это очень важно, иначе пациент будет, в общем-то, спать в болоте, если мы еще на ночь это сделаем. Более того, ни отхаркивающие, ни муколитические препараты не назначаются на ночь. И они не назначаются пациентам или с опаской, с очень большой осторожностью, если пациенты не могут продуктивно кашлять. А продуктивно кашлять чаще всего не могут либо маленькие дети, которые болеют, у них есть интоксикация, либо пациенты с неврологией, либо пациенты взрослые, ослабленные пациенты, у которых тоже с кашлевым рефлексом и с кашлевыми вот этими толчками есть проблемы, потому что действительно это очень сложно продуктивно кашлять. Есть ограничения по некоторым из растительных препаратов, это если есть конкретные аллергические предрасположенности. Препараты на основе термопсиса сами по себе могут вызывать рвоту, но это крайне, так сказать, редко, и в основном это бывает у совсем маленьких детей, если что-то, ну, прям что-то совсем из-за рук вон плохо пошло. Отхаркивающие препараты рефлекторного действия могут усиливать желудочную секрецию. И если существует заболевание желудочно-кишечного тракта, надо их адекватно лечить, либо иметь поправку на то, что при увеличении секреции у пациентов с повышенной кислотностью вы можете получить ухудшение симптоматики ЖКТ. В общем-то, это тоже понятно. И муколитические средства, что они делают? Тормозят образование бронхиального секрета, стимуляцию синтеза сурфактанта, стимуляцию выведения мокроты из просвета трахеобронхиального дерева. Но это, в общем-то, все понятно, это хорошо. И протеолитические ферменты такого рода, они расщепляют пептидные связи в молекуле и делают мокроту более, ну, скажем, текучей. А это уменьшает вязкость, действительно улучшает ее реологические свойства, то есть она быстрее выйдет. Это все нормально, тут, в общем-то, проблем нет. И существуют они в количестве бромгексин, браксол, карбоцистин, ацетилцистин. Это препараты, которые как раз муколитики. Еще раз, муколитики действуют на дезинтеграцию дисульфидных связей мукополисахаридов и еще раз могут вести к усилению кашля. Опять же напоминаю, если не существует проблем с кашлем, можно их назначать, если кашель продуктивный или эффективность кашлевого толчка может быть нарушена у пациента, пожалуйста, подумайте 3 раза, прежде чем назначать муколитики. И, конечно же, еще раз не назначаем муколитики перед сном, неважно, дневным, вечерним, каким угодно, но вы должны понимать, что пациент должен получить препарат, откашляться, дождаться действия препарата, откашляться, потом ложиться. Иначе вы получите эту мокроту, которая не будет удаляться из дыхательных путей. Это, в общем-то, понятно. Ну, условия рационального применения нежелательно назначать лежачим больным. Опять же, эффект заполнения, то, что я называю болотом. Прием муколитика может провоцировать легочное кровотечение. АЦЦ в комбинации с нитроглицерином, это особенно важно для пациентов в возрасте, усиливает вазодилатационные эффекты и антиагрегантные свойства. Ну, я думаю, об этом терапевты и люди, которые лечат таких пациентов старшего возраста, они в курсе. Это важно.
Ну и еще раз говорю, при приеме муколитиков эффект мнимого ухудшения, да, надо обязательно сказать. Бромгексин не назначают до 3 лет и беременным. Карбоцистин может применяться у больных с бронхиальной астмой, он не провоцирует бронхоспазм, а ацетилцистин считается, что да. Клинический эффект при приеме отхаркивающих и муколитиков отмечается, как правило, не сразу. Ну, вот здесь у меня на слайде написано 6-8 дней, но на самом деле дня уже 3-4, и надо ждать определенных улучшений, потому что кашлять неделю, наверное, ни один пациент вас не поймет в этом отношении. И вот тут возникает вопрос, а что делать с детьми, что делать для пациентов, у которых кашель вроде есть, но он так вот не выражен, и какие препараты действительно находятся в моей аптечке виртуальной, которые я могу назначить. Я много рассказываю вам о том, что хорошо проводить не просто исследования, а клинические исследования, которые имеют так называемую 4-ю наблюдательную фазу, для того, чтобы было наиболее эффективно наблюдать, как все-таки препарат в реальном мире действует. Не просто посмотреть 3-ю фазу клинических исследований, которые нужны были для регистрации. А есть вот эта линейка PediaKid, и я, будучи достаточно большим приверженцем вот этой линейки, в их арсенале имеется такой продукт, называется Tuxesh. И он интересен тем, что, в общем-то, он действует с двух сторон. Действительно, существует и тимьян, и подорожник, и бессмертник. Это те компоненты, которые успокаивают кашель, успокаивают и смягчают, и там существуют ингредиенты, которые дают возможность слизистую защитить. То есть, кроме эффекта разжижения мокроты и улучшения реологических свойств, по сути дела, мокроты, то есть удаление мокроты из бронхиального дерева, дает возможность еще и защитить гиперреактивную слизистую пациента. При этом существующие спреи и сиропы дают возможность вам нанести этот продукт на слизистую. И в этом случае раздражение кашлевых рецепторов будет снижено значительно. Вот этот рефлекторный кашель вследствие раздражения кашлевых рецепторов и воспаления убран, успокоен, слизистые будут успокоены, и, соответственно, сухой кашель и влажный кашель одновременно, и тот, и другой, мы будем иметь плюсы при его лечении. Потому что сухой кашель чаще всего это воспаление и раздражение рецепторов. Мы снимаем воспаление, снимаем, защищаем слизистую. Влажный кашель, нам надо способствовать отхождению мокроты и снижению воспаления. Это, что называется, этого зайца убиваем тоже. Ну и, соответственно, если подробно посмотреть на этот слайд, то мы можем посмотреть, что каждая из этих ингредиентов имеет определенную доказательную базу. Например, тот же самое исследование по поводу тимьяна и плюща, да, оно было сделано на 1234 пациента и показало заметное улучшение симптоматики, при том, если смотреть оригинальную статью, это улучшение симптоматики было уже на 2-е и 3-е сутки, а не 6-е и 8-е, как во многих рекомендациях написано. А это то, что как раз нам с нашими пациентами необходимо. И мы понимаем, что мы должны снять механическое раздражение, защитить оболочки слизистых от внешнего раздражения, ну и, соответственно, иметь увлажняющий эффект и способствовать разжижению и отхождению слизи. Этот продукт Тусекс убивает этих, что называется, зайцев, но если хотите, не убивает, по крайней мере, достигает и ловит этих неуловимых зайцев прямо, что называется, в одном флаконе. Механически снимает раздражение и мягко помогает кашлю и способствует отхождению мокроты. Мне кажется, это очень важно для того, чтобы пациент симптоматически чувствовал себя лучше, а у вас было время для того, чтобы вы могли действительно понять, что за природа кашля, и не залечивать его,
а действительно разобраться с природой кашля и вылечить для того, чтобы снять основную причину этого кашля. В общем-то, мне кажется, это логично, и когда существует производитель, который очень сильно печется о четвертой фазе исследований, действительно имеет хорошие результаты, это исключительно важно. Вот на этом хочу сегодня закончить, еще раз сказать, что кашель как бы вроде бы легкий симптомчик, но дает столько информации и дает возможность вам быть настолько эффективным доктором, что пациенты будут идти к вам, что называется, толпами, если вы будете правильно разбираться в таких, в общем-то, как бы не очень серьезных симптомах, потому что они рассказать могут очень о многом. Спасибо. Андрей Петрович, спасибо огромное, что прояснили такую сложную, важную тему относительно кашля. Подскажите, пожалуйста, как дифференцировать ларинготронхиальный рефлюкс от других причин хронического кашля? Ориентируемся на те же признаки, что и при ГЭРБ? Ну, скорее да. Скорее да, и делаем осмотр, потому что когда вы сделаете простую ларингоскопию эндоскопчиком, вам будет сразу все видно, в общем-то. Мгм. И в этом отношении я считаю, что надо иметь просто дружественного лора и дружественного гастроэнтеролога. Более того, лор может такие вещи посмотреть даже практически без подготовки Мгм. пациента, потому что гибкий эндоскоп вообще позволяет вам посмотреть, есть ли заброс. Мгм. Спасибо. И вы можете посмотреть по состоянию и складок, и слизистой гортани, и голосовых связок. Мгм. Спасибо. Если человек делал ремонт в старом помещении и надышался асбестом, как помогать? У него, если начался кашель, то действительно желательно все-таки ему, что называется, некоторое время вообще туда не ходить, потому что ему надо время дать его слизистой очиститься, и, может быть, дать какое-то количество препаратов, если у него кашель все-таки есть, и он продуктивный, дать именно отхаркивающих препаратов, которые увеличивают количество секрета и дают возможность лучше выводить, ну, скажем, те остатки раздражающих факторов, которые остаются в дыхательных путях. Вот, Мгм. ну, дать ему, что называется, прочиститься. Потому что вы же не будете делать ему бронхоальвеолярный лаваш, очевидно. Вот пускай организм сам этим занимается. Но для этого ему надо обильное питье и отхаркивающий препарат. Спасибо. Аллергия на пыльцо растений может сопровождаться хроническим кашлем или это уже коморбидный пациент? Если у него хронический кашель, и кашель возникает и продолжается еще даже без цветения, то надо разбираться с этой причиной, потому что, может быть, у него не только полиноз, может, у него и бронхиальная астма, которая при полинозе у него ухудшается, скажем так. А то, что у него есть, может быть, и бытовые компоненты какие-то, может, и клещи домашней пыли там имеют место быть, понимаете? Поэтому, Мгм. если просто при полинозе есть усиление, то это, ну, такой звоночек серьезный. Мгм. Спасибо. Могут ли стандартные методы лечения астмы помочь при хроническом кашле? Вроде респираторное Сто сообщество процентов. зарубежное об этом говорило, что Сто там... процентов. Более того, иногда вот мы пытались даже объяснить, особенно там 10-15 лет назад, что у детей и да, и у взрослых есть так называемый кашлевой вариант бронхиальной астмы, когда у нас нет приступов до свиста, у нас нет такой уж прям выраженной обструкции, а именно кашель как элемент обструкции отека слизистых с гиперсекрецией слизи, особенно у младшего возраста детей, есть именно системная базовая терапия бронхиальной астмы. Вот этот вариант астмы лечит. Назначаются низкие дозы ингаляционных глюкокортикостероидов, и, в общем-то, чаще всего мы имеем очень хороший стойкий эффект. Мгм. Спасибо. В частном детском садике вместе дети антиваксеров и дети со всеми прививками. Для привитых есть какая-то опасность? Ну, понимаете, для привитых в опасности нет, но так или иначе любой непривитой ребенок – это опасность для всех. И для воспитателей, и для детей, даже которые привиты. Понимаете, сейчас скажу не крамолу, но просто напомню. Прививка не исключает болезнь. Прививка защищает нас от тяжелого течения заболевания. Поэтому даже привитой иногда может
иметь клинические проявления болезни, от которой он привит. Просто она будет протекать значительно спокойнее. И поэтому, если непривитой ребенок будет серьезным бактериовыделителем или бактерионосителем, то в этом случае, конечно же, будет проблема. А одна инфекция, в принципе, будет опасна, это туберкулез, потому что БЦЖ, прививка, не защищает от инфицирования, она защищает от более тяжелого течения. Поэтому получается так, что, в общем-то, нужно понимать, с кем. В общем-то, прививка – это не только защита себя, это еще помощь окружающим. Спасибо. Сильный кашель после эпизодов смеха – это к какому типу кашля относится? Ну, скорее психогенный надо смотреть, если он сухой, если он непродуктивный. Если все-таки он продуктивный, я бы тогда посмотрел, что еще есть, потому что сильный смех, он может спровоцировать, например, отток, если есть гайморит или синусит, может быть что-то при сильном смехе действительно спровоцировало отток жидкости или слизи по задней стенке глотки, либо, если существует что-то раздражающее, допустим, в дыхательных путях, но как бы в первую голову я бы сказал все-таки психоген. Ну, как бы Спасибо. по ранжиру, это не стопроцентно, но опять же говорю, по ранжиру. Спасибо. Если пациент не аллергик, то можно ли всякие грудные А на сборы для втором месте, откашливания? простите, Александра, при Да-да-да, сильном конечно. смехе я бы посмотрел гастроэзофагальный рефлюкс. Потому Спасибо. что вот как раз при смехе, опять же, задействована диафрагма и может быть заброс. Логично же. Да, да, спасибо огромное. Если пациент не аллергик, то можно ли всякие грудные сборы для откашливания и разжижения мокроты? Я Или это вообще скорее не вижу плацебо? никаких проблем с фитопрепаратами при том, что ты должен просто понимать. Вот я, как врач, все-таки аллерголог-иммунолог, хоть и предупреждаю об этом пациентов, но, например, аллергия на кошку не есть равно, что пациент станет иметь аллергию на фитопрепараты. Ну, просто это же не одно и то же. Я понимаю, что я имею большие шансы у любого аллергика на реакцию на растительные продукты. Просто если я знаю их и я могу контролировать, то фитопрепараты для меня не являются табу. Я вообще, в принципе, к ним неплохо отношусь. Более того, у них достаточно неплохой профиль безопасности в общем, в целом. И на самом деле комплайнс по ним у родителей и пациентов лучше, чем если я назначу, ну, условно назову, конечно, это слово химические препараты. Спасибо. И последний вопрос на сегодня. Дефициты утяжеляют течение для имеющегося кашля? Если да, то какие? Если нет, есть ли вообще тут связь? Ну, дефициты, ну, например, дефициты некоторых витаминов, то да, потому что сосуды будут более ломкими, воспаление будет более, ну, скажем так, интенсивной. И пациенты с латентными дефицитами железа и с дефицитами витамина D будут более подвержены инфекциям и воспалительным процессам. Ну, как бы это только вот с этой точки зрения. И это понятно, что у них слизистая будет в большей степени ломкая, проницаемая, сухая, а вследствие этого раздражение кашлевых рецепторов будет выше. Спасибо огромное. Андрей Петрович, спасибо вам за прекрасный доклад, за подробные ответы на каждый вопрос. Вопросов больше на сегодня в чате нет, Спасибо. коллеги. Спасибо, что были с нами. Увидимся на следующих мероприятиях. Обязательно подписывайтесь на анонсы. Всего доброго, до скорых встреч. Спасибо.